Мама-собака отчаянно умоляла прохожих спасти ее щенков, но посмотрите, что сделали люди. Дорогие зрители, напишите в комментариях, где вы находитесь. Нам правда интересно узнать, из какого вы города. Приятного просмотра. Когда Марина ехала по узкой дороге между полями, где колыхалась сухая трава и ветер свистел в ржавых проводах, она не ожидала, что день обернется чем-то большим, чем просто поездкой к тете в соседнюю деревню. Проезжая мимо покосившегося знака с надписью «Ольховка», Марина заметила движение у старого полусгнившего сарая неподалеку. Сначала ей показалось, что это какой-то еж или бродячий кот ищет себе укрытие. Но когда она остановила машину и вышла, сердце сжалось. У заброшенного дома, где доски давно потемнели от дождей, а окна зияли пустотой, в яме, наполовину заполненной грязной водой, лежала собака, золотисто-рыжая, с тусклым, спутанным мехом. Ее тело дрожало. Цепь, проржавевшая и вросшая в кожу, сдерживала ее у железного столба. А вокруг нее, почти в грязи, копошились крошечные комочки, новорожденные щенки, еще слепые, слипшиеся от холода и сырости. Они тихо поскуливали, пытаясь прижаться друг к другу, к ее боку, чтобы найти тепло. Собака подняла голову и зарычала. Глухо, хрипло, скорее от боли и страха, чем от злости. Марина замерла на месте, присела на колени и прошептала, стараясь, чтобы голос звучал мягко. «Тише, милая, я не причиню тебе зла. Все хорошо, слышишь? Все будет хорошо». Она протянула руку, но не касалась. Просто говорила, шептала, пока рычание не сменилось тихим всхлипом. Минуты тянулись долго. Марина обошла дом, постучала в единственную уцелевшую дверь, изнутри послышались шаги. На пороге стоял мужчина в поношенной куртке и с явным перегаром. На вопрос о собаке он пожал плечами. «Да ну ее! Опять щенков настрогала. Никому не нужна. Сдохнет, а? И ладно». У Марины перед глазами потемнело. Она долго уговаривала его, почти умоляла, потом предложила деньги. Только после этого мужчина махнул рукой. «Забирай, если хочешь. Все равно проблемы одни с ней». Под проливным дождем Марина расстегнула цепь, осторожно подняла исхудавшую собаку на руки. Щенков она завернула в старое пальто, найденное в багажнике. Они тихонько пищали, как крошечные птенцы. Собака, уже не сопротивляясь, положила голову Марине на колени, и в ее взгляде мелькнуло что-то человеческое. Доверие, смешанное с усталостью. Дома, в маленьком деревянном доме на окраине поселка, Марина включила обогреватель, расстелила старые одеяла. Щенков вытирала по одному, укутывая в полотенце, а потом принесла миску с теплым молоком и немного вареной каши. Собака, которую она назвала Гердой, ела быстро, будто боялась, что еду отнимут. Ее хвост едва заметно дрожал, когда она снова улеглась к своим малышам. Этой ночью Марина почти не спала. Она сидела рядом, слушая их дыхание. Хрупкое, но живое. Через несколько дней Герда уже не дрожала при каждом звуке. Она начала выходить во двор, следуя за Мариной повсюду, будто боялась снова потерять ее. С каждым утром в ее походке появлялась сила, а в глазах — блеск. Она училась доверять заново, позволяла гладить себя, лизала руку, смотрела прямо, не отводя взгляда. Щенки росли быстро, открыли глаза, сделали первые неуверенные шаги по дощатому полу. Дом наполнился звуками — тонким лаем, вознёй, тихим повизгиванием во сне. Марина ловила себя на том, что улыбается чаще, чем за последние годы. Иногда ей казалось, что Герда понимает все без слов. Стоило Марине вздохнуть, как собака уже клала голову ей на колени, будто говоря: «Я рядом. Все хорошо». Прошла неделя, потом вторая. Герда окрепла, ее ребра больше не выпирали, шерсть вновь засияла золотом на солнце. Щенки стали пухленькими, любопытными,
Один тянул другого за ухо, третий спотыкался на ровном месте и смешно падал на бок. Марина каждый день фотографировала их, отправляя снимки знакомым. Постепенно нашлись добрые люди, готовые взять малышей. Прощаясь с каждым, она плакала, тихо, как плачут те, кто отдает часть себя. Но она знала, что делает правильно. Герда осталась. Ее домом теперь был дом Марины. Они стали неразлучны. Вместе ходили по утрам к реке, вместе сидели на веранде. Когда солнце клонилось к закату, Герда ложилась у порога, подставив морду под оранжевый свет, и казалось, будто весь мир наконец обрел покой. Однажды, в июльский зной, Марина снова нашла на обочине дороги коробку. Внутри 3 щенков, облепленных пылью, обезвоженных, дрожащих от слабости. Она не раздумывала ни минуты. Забрала их, завернула в шарф и поехала домой. По пути думала, примет ли Герда чужих детей. Но когда та увидела коробку, подошла, тихо обнюхала каждого и легла рядом, позволяя им прижаться к себе. Никакого отчуждения, никакого различия, только материнская доброта. С тех пор Марина знала. У животных сердце порой чище, чем у многих людей. Прошло несколько месяцев. Герда снова сияла здоровьем. Ее шерсть стала густой, глаза глубокими и спокойными. Щенки подросли, играли во дворе, грызли палки, бегали за листьями, летящими по ветру. Дом, когда-то тихий, наполнился жизнью. Когда всех малышей разобрали по домам, Марина долго сидела на крыльце, держа в руках старый ошейник. Тот, ржавый, что когда-то врезался в кожу Герды. Теперь он был просто напоминанием о том, что любовь способна вытащить даже из самой глубокой ямы. Солнце садилось, окрашивая небо в розовое золото. Герда лежала рядом, положив голову на колени Марины. Она больше не дрожала, не пряталась. Она дышала ровно, спокойно. Марина улыбнулась, гладя ее за ухом, и прошептала: «Когда я тебя нашла, ты была разбита, как будто мир тебя предал. А теперь ты мой самый добрый учитель. Ты показала, что такое настоящая любовь». И в тот миг Марина вдруг поняла: иногда одно простое прикосновение, одно «не проходи мимо» может изменить целую жизнь, не только собачью, но и человеческую. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.